Русланчик, пойди полочку прибей. Хорошо, сейчас. Русланчик, иди кран почини. Хорошо, сейчас. Зай, надо ручку приделать в дверях. Хорошо, сейчас. Зай, помоги мне банку открыть. Хорошо, сейчас. Русланчик, Да, любимая. давай кушать. Бегу, солнышко, бегу. Кушать. О, это все мне? Спасибо, любимая. А теперь расскажи мне, почему, когда я тебя прошу, ты не делаешь? А как кушать, так ты бежишь быстро. В чем ваша мужская проблема? Почему вы, мужики, так всегда делаете? Секрет. Почему женщина не говорит, когда ты просишь кушать сейчас, подожди, потом? Это последняя твоя еда. Коньячок?